Бойтесь сна излишнего, как смерти. Подлежащий ко пламень, возгораясь, тлеет. Кто температуру адскую измерит, кто таких, молясь, не пожалеет. Сонны сонмище, живые мертвецы, спавшие излишне растолстеют. Рост измерь и страсти на весы, отними 105 от роста, а не имеешь. Что сверх этой цифры? От обжорства. Миллиметров 6 на животе, не больше. А остальное сбрось, хотя тебе непросто. На пузень смотреть противно, тошно. Грежа обладает силой притяжения и в предлогах ищет всюду новизну. Может быть, и кое-что успеем, прошлое замажем, как-то божья кисть. В рубище сонливость дохлых одевает и в предлогах ищет новизну. Все-то на кого-то, на болезнь кивает, виноваты ж сами, в толк кто не возьмут. Тонкой мысли явно не рождает чрево толстое с подбрюшником кабанием. К полноте в породе склонен был и прадед. Что из того себя ощупай в бане? В меру сон — награда от того бодрствующего над библейским словом. Страны целые под Божьим сапогом. Чью гордыню, показав, отломит. Трудно встать привыкшему поспать, кто молитвою рассвет не предваряет. Попроси о том не спящего Христа, он давно стучится за дверями. Для возлюбленного сон дает Господь, в меру краткий, силы обновляет. При болезни отдохнет пусть плоть, и борьбу со сном пусть явно не ослабит. 26 июля 2008 года.